Аватун. Это экскурсия в Эллу. Очень красивый, очень мощный водопад. Здесь остановка у нас. Мы приехали сюда на минивэне. Наша экскурсия стоила $45 за взрослого, $25 за ребенка 11 лет. Нас в минивэне 7 человек. Мы купили экскурсию в уличном агентстве, то есть не у туроператора, потому что это намного дешевле. Тут, кстати, прохладненько. Нужно одеваться. Смотрите, мой плейлист. Шри-Ланка за 58 тысяч рублей с перелетом на 9 ночей.